Приняли Peugeot в работу, ребят. Сейчас будем снимать, дефектовать, разбирать, смотреть, что там. Черный гидроблок, очень много сажи, два регулятора, их по-любому под замену. Видно количество стружки. Вот, диски фрикционные тоже вот, то есть вот этот пакет даже, который крайне редко чернеет, он вот видно уже сгорел. Передача 3-4, к примеру, тоже она вообще вся в ужасном состоянии. И сам барабан, он, видите, он весь тоже черный. Он видно втулку, ее позадирало. Она вся коцаная. Это тут барабан наш за первую передачу, которая отвечает лента. Лента вон вообще вся стерта до металла. Я такой крайне редко видел.